Прежде чем приступим к упражнению, вы обязательно должны подышать. Мы ставим руки на диафрагмальный пояс, чуть ниже ребер. После этого мы следим за тем, чтобы грудь не поднималась, чтобы не поднимались плечи. Опускаем у нас гортань, которая находится здесь. Вдыхаем его через рот и нос одновременно и воспроизводим какой-либо звук. Сейчас у нас будет закрытый звук. Держим все в тонусе. Меняется только позиция именно речевого аппарата. Вытягиваем вниз. И старайтесь теперь послать звук непосредственно сюда. Берем опору, раскрываем диафрагму, поджимаем мышцы, опускаем гортань и делаем закрытый звук.